Всем привет! Сегодня 27 апреля. Иду с работы. А здесь такая красота! Гуси и выводок у них, гусятки. Не знаю, сейчас кинутся, не кинутся на меня. Здесь еще такая красавица, сирень стоит. Ай, а запах-то какой! Вы бы знали. Пойду тихонечко попробую пройти мимо них. Сидит такой в плошке ребенок. Мамочка рядом стоит, охраняет. Да нет, не трогаю я. И тут идут. Ой, жопки у них такие пушистые. Что ж я делать-то буду, куда побегу, если они на меня кинутся? Да не шипи. Не шипи, не шипи. Смотри-ка, что делают, а? Шипят на меня. Шипит на меня. Отгоняет. А, вон тут маленький бежит, догоняет. Такие прикольные. А у нас сегодня 30 градусов жары. Ой, вообще тепло, красота. Прям жарко даже, я бы сказала. Каштаны цветут, акация уже вон пытается цвести. Каштаны стоят все в свечках. В этом году будет очень много вишни, сливы, черешни, абрикоса. Очень-очень много. Тот год не был плодородным на абрикосы, на вишню, на черешню. А этот год прям порадует. Даже у меня маленькое деревце сливы и вишни, и черешни, и груши с яблоней дадут плоды. Вчера был сильный ветер и обломала ветку со сливы. И так это очень старое дерево. И совсем вон 2 ветки только осталось. Было 3. Вот такая ветка теперь валяется. А оно бы плодоносило. Там вон они, сливки. Вот так вот. Такую огромную ветку обломила. Прижились гибискусы здесь. Я же их с палисадника пересадила сюда. Вон уже листики дают. И это тоже. Кабачок откуда-то прется. Гулял. И вот такую отмостку залил Сережа. Вот такая отмостка получилась. Она с зубом. Зуб уходит туда, вниз, в землю. С покатом сюда идет, чтобы дождь от дома соскальзывал в эту сторону. К фундаменту, чтобы на фундамент не мочить. Вот такая вот отмостка получилась.